конечно, в стране чудес. Храмная девушка была с мечом наперевес. Представала храм, но пред опасностью бывает. Пусть кровавый красный оставляю за собой. Но однажды ночью в страшном лесу вдали стоя узница на войске была во тьме. Если бы не снег, то много было бы то все. Старая лиса и талантливый певец, разбивая арии на всю страну чудес. В расчаруя голосом доверчивый народ, создал он безумный мир фальшивых звонких нот. Но конец печальную историю его, пули одноглазого он был лишён всего. Через его сердце стали розы прорастать, и кто его любил, тот скоро начал умирать. Множество загадок повстречали на пути. Всю страну чудес желая сразу обойти. Управо старше я, а дальше брат на почву. А мы будем добры с колеса первой угодим. Этим детям не очнутся от сна. Пятую Алису ждет волшебный.